В данном видео я вам покажу новую связку, к сожалению, с донатными героями. А, Может быть, кому-то это будет видео полезно. Давайте я вам покажу. Вот, смотрите. Значит, я недавно пытался пройти эти миссии с другими героями. Используем такую связочку. Бо, в первую очередь, отравляет. Вы ее получаете с VIP 7. Потом мы используем навык Офелии. Потом мы активируем навык Гриффина. И теперь ждем накопления 5 единиц ярости. Я показываю, как именно пройти за 4 раунда. Все, 5 единиц накоплено. Теперь мы можем либо боунсом добивать, либо опять ждать накопления навыка Гриффина. Ну, вот у меня есть луна, можно, например, на луну потратить, чтобы это ярость, вот, и боунсом добиваем. Видите, то есть вот так вот быстренько все проходится, даже за 3 раунда. Сейчас в новом сезоне откроются, давайте сейчас с вами сразу протестируем эту связку в новом сезоне. Вот, Бо и Офелия сразу. Так. Все, и луна добивает. Открываем. Как это делается? Мы можем нажать вот сюда, стрелочку, выбрать второй сезон. Так, открывается, так, это нас просто выкинуло сюда, вот первая глава. Здесь также 15 глав. Вот так все выглядит. Герои здесь 68 уровня. То есть они легче героев, которые у нас с вами в первом сезоне, например, босс какой-нибудь. Вот вызов. Проверяем вызовы. Первый сезон. К примеру, вот последний босс. Там герои, если не ошибаюсь, 90 уровня. Вот 94-го. Ну вот давайте попробуем пройти эту связку, этот уровень. Только вот мы в первую очередь целью ставим вот этого. Раз. Мы уже опоздали, нужно еще раз. Смотрите, вот как это делается. У меня всего лишь 3 звезды у Офелии. Раз. Два. Все, и теперь ждем накопления навыка. Адский Генри выбираем как основную мишень для атаки. Вот сейчас идеально получилось. Смотрите, она всех героев с собой забрала, Офелия. Сейчас попробуем выбрать изначально целью для атаки этого босса. Она, видите, живет дольше всего. Если мы будем изначально ее бить, я думаю, что есть вариант пройти этот уровень. Видите, у Бо очень долго восстанавливается ее скилл. 4 хода. Можно будет попробовать в паре с русалкой. Так, вот сейчас опять хорошо идем. Очень хорошо. И сейчас можно будет использовать Лестера. Главное не умереть. Да, вот он убил. Он заразу убил, и мы с вами не прошли. Видите? То есть мы тогда первоначально 4 раунда есть. Видите, есть все собрано. Мы сейчас... мы с вами, получается, как сделали. Вот, видите, прошли за 4 раунда и собрали все звезды. Все. Получается, самый сложный уровень собран. Тогда мы сейчас добираем оставшиеся и должны закрыть на 450 звезд из 450. Вот так. Бо. Тот же самый алгоритм. Можно вместо Лестера акулу поставить. Например, он наносит даже на 2 звездах хороший урон и требует всего лишь 3 единицы ярости, а Лестер требует 5 единиц. Тоже мне нравится, что из-за звездного уровня Боунса срабатывает просто так его скилл. Очень круто. Вот Лестер сейчас он добивает у тех героев, у кого было мало хп. А сейчас мы ждем именно... Вот опять активируем Боунс. И ждем 5 ярости на Гриффина. Вот, все, добиваем. Все живы, все отлично. Честно, я не сравнивал, какой там урон лучше, у кого, у Лестера или у Акулы. Пока так получается. Если не будет получаться, то мы, соответственно, и изменим. Все, даже еще быстрее прошли. Ну вот этим сейчас с хорошим составом одним и тем же будем проходить новые уже вызовы второго сезона. Алгоритм один и тот же, поэтому я его не показываю вам постоянно, чтобы время не тратить. Последовательность та же самая, что вы видели. Я имею в виду последовательность активации навыков героев. Вот сейчас, видите, на Лестера накопилось, либо Акулу. У них просто много жизни, непонятно, кто там в процентах больше сносит. Все, за 3 раунда мы все проходим, все герои выживают. То есть хил мы здесь не ставим, Корделию на хил, чтобы пройти за 4 раунда мы именно таким составом. Да, не спорю, очень хороший урон у Бо, она прям отравляет, она помогает именно пройти. Без нее я не знаю, как это на 450 звезд, то есть у нас никого не получалось там. 448, возможно, но 450-450 на последнем боссе, вы сами видели, очень тяжело, даже с таким составом. Здесь единственный вариант, нужно ждать, пока ваши герои станут там 70 или 80 уровня, а это будет вот максимальный уровень во втором сезоне, это 80. Вы можете вернуться к вызовам, потом без доната пройти просто попозже и все. Итак, у нас с вами закрыты теперь все вызовы и собраны все награды. Переходим на второй сезон. И выбираем здесь. Ну, сейчас я вам
покажу на каких-то тяжелых боссах. То есть вы сами видели, мы только что победили 91-й, и нет мне смысла одно и то же показывать сейчас. Я пройду сколько могу, и потом уже вам на тяжелых случаях покажу, до какого уровня могу пройти с героями 60-го левела. Обратите внимание, пока у меня 0 уровней пройдено, и здесь не появляется материал на добычу артефактов. Как только я пройду, хотя вот уже видно, что эти герои, мощь у них очень хорошая, то есть они уже, по сути, 70 уровня сразу же. Их пока, конечно, проще проходить, чем те на 15 главе. Но здесь я уже подозреваю, выше 100 уровня будет на 15 главе. Там был 90 с чем-то, хотя лимит 60 в первом сезоне. Здесь, если прибавить к 80, даже, может быть, будет 110 или 120 уровня. Ну да, довольно сложно так. Даже если учитывать, что это всего лишь первый уровень, тяжело, да. Может быть, даже сложно будет и в 5, и в 4 раунда уложиться. Итак, ребят, я с этой связкой за 2 часа прошел сколько мог вызовов. В общем, проблема в том, что у врагов тут уровень выше 100, и они очень сильно дамажат. То есть один выстрел сносит моим героям где-то 50% жизни, поэтому мне не удается без потерь пройти. То есть я прохожу с 6 раундов где-то так, или с 5 раундов. К сожалению, здесь нужно пройти за 4 раунда и никого не потерять. То есть здесь, вот видите, 107 уровень уже меня атакуют врагов, 109 уровень. Реально дальше проходить, но я не вижу как бы смысла за этим гнаться, потому что здесь я даже не смогу забрать первый сундук на 12 звезд. Но давайте посмотрим, какие я уже забрал. То есть я забрал спокойненько главу 1, все сундуки, главу 2. В главе 3 немножечко осталось. Здесь я могу потом попробовать еще забрать 30 из 30. Я просто с первого раза проходил. Если здесь попытаться там криты ловить, проходить несколько раз, то получится. Просто сейчас нет на это времени. Далее 4 глава тоже неплохо. 21 звезду собрал. Ну и вот 5 уже идет гораздо сложнее, чем 4, честно вам сказать. Не знаю, как они так пофиксили. То есть по уровню здесь то же самое, по сути, но герои стали внезапно бить очень мощно. Вот. Жизни у них столько же осталось, ну, может, чуть побольше, но атака здесь гораздо увеличилась. Я не буду сейчас пока время тратить еще пытаться пройти, так как вы можете видеть, здесь лимит не изменился. Но что мы имеем на данный момент, это вот топ-1 среди донатеров. Смотрите, здесь уже 21 миллион пошел. Значит, неплохо так он уже здесь вкладывает сейчас. И нас интересуют вот вызовы, вот она, 562 звезды у меня. То есть пока здесь... Это сервер, а вот все серверы. То есть это 31, 32, 33, пока вот такая ситуация. Ну, первое место, если вы за это еще что-то давали, а так ничего не дают. И, ребят, небольшой апдейт по вызовам. Прошло 2 дня с момента снятия первой части этого видео. Здесь мы закрыли максимум первые 3 главы, и здесь в шаге буквально вот и тут просто не успеваем за 4 раунда. Хотя урон очень высокий, просто я надел артефакты, и эти артефакты, они чуть-чуть усилили героев. Здесь я также, значит, 28, здесь в 5 главе я уже забрал сундук за 12 звезд, и сейчас мы с вами попробуем забрать за 21, не знаю, получится, нет, мне кажется, нет, сейчас посмотрим. Вот этот уровень я, например, еще в прошлый раз проходил. Сейчас я небольшие изменения в команду внес, давайте я вам скажу. Здесь, смотрите, 113 уже уровень, они наносят просто колоссальный урон. Бонус 113. Мы в первую очередь выбираем его в качестве объекта атаки. Дальше здесь Танака. В событии на призыв он сразу же появляется в первом же событии после вашего вступления во 2 сезон. На арене, как оказалось, он очень неплох. Поджигает врагов. Нужно всего лишь 2 ярости, чтобы активировать его навык. И теперь я это делаю в самом начале. То есть, смотрите, Боа, Танака, Офелия. Если было бы много жизни, мы бы 100% прошли. Но сейчас смотрите, какая у них атака высокая. Потом Боунс. Все. Вот, значит, Боунс еще активировал свой навык, и теперь Лестер. К сожалению, сейчас кто-то у нас погибнет, мы не сможем пройти на максимум звезд. Но видите, что Офелия заблокировала наши навыки, и нас потихоньку медленно здесь убивают. Обратите внимание, сколько наносит какой урон их атаки. Вот, видите, что Танака неплохо он очень дамажит. Вместе с Боунсом, вот главное выжить здесь. Смотрите, мы прям проходим на последних процентах. Так, все, главное сейчас, вот, все, успели. Главное, чтобы вашего Боунса не убивали. Если его убивают, вы сразу же смело заново начинаете. Смотрите, вот на 1 звезду мы прошли, как это было сложно, вы видели, какая атака. Можно сейчас попробовать вместо Лестера Ахаба поставить и постоянно щит его активировать. Но это нам не очень сильно поможет, я вам сразу говорю. Вот, смотрите, он активируется, значит, вот так вот, Боа, Танака, и вот хватает еще 1 ярость на активацию щита. Но этот щит здесь вообще как бы ничего не дает. У меня стоит легендарный артефакт на Ахабе. Ну, какого-то, честно, ощутимого изменения я здесь не вижу. Ну вот мне нравится, что у Боунса срабатывают вот эти вот его атаки. Вот, ну, смотрите, как она много наносит. Так, ну, в целом сейчас уже мы гораздо более живучие. Ну, один герой умрет 100%. Можно еще будет пробовать потом с Офелией, но она тоже хилит не очень сильно. Если получится здесь сейчас пройти за 4 раунда, то будет замечательно, мы заберем еще 1 звезду. Но что-то мне подскажет, вы видите, что очень много жизней у босса, у нас ярость накопилась, и никак ее не использовать. Это вот минус этой сборки. Потому что Ахаб, вот всегда здесь будет у вас 10 из 10 этих очков ярости. Поэтому давайте попробуем еще с Корделией пройти.
И сейчас не будем выбирать... здесь стоит режим авто. Давайте один раз посмотрим на авторежиме, как будет сейчас игра сама проходить. Смотрите, я ничего не делаю сейчас. Вот видите, Кордель он почему-то пока что не активирует систему. Я не знаю, как это происходит. Может, потом он будет? Ну вот вовремя не активировал, теперь мы сейчас погибнем. Обычно я никогда авто не доверяю. Но смотрите, как сейчас получилось здорово. Она даже дважды вылечила. Но вот их Боунс не убит, и он нас потихонечку уничтожает. Я вам говорю, что нужно было его ставить в первую очередь целью для атаки. Поэтому все, авторежим убираем. Пробуем теперь опять с Картелей, но выбираем Боунса. В первую очередь, даже можно вот так сделать. Смотрите, в первую очередь раз, два. Потом идет Танака. И теперь ждем атаки Офелии. Вот все, у нас уже умерла Боа. И теперь здесь сейчас будет атака Офелии, и мы будем лечить после уже атаки Офелии. Сейчас мы здесь должны выбрать ее. Вот. Все, ну мы, не знаю, пойдем за 4 раунда, вы сами видите, что герои очень жирные. Смотрите, одна атака и все. Так, Офелии пока еще недоступен навык. Вот, как только он появится, я его активирую. Но у нас все, уже все мертвы. Вы увидели, здесь, видите, все-таки с хилом не работает эта система, алгоритм этот, уже не тот уровень совсем. Так что вот, все, не получается. Гриффин тоже здесь уже не сработает на этих уровнях. Он слишком долго свой навык активирует, и уже тот урон, который он наносит, уже здесь никакого значения не имеет, он ничего почти не сносит. Жалко, что вот у Боу только 2 звезды, как бы мы ее используем из ее первоначального навыка. Ну, нет альтернатив пока что. Они будут еще добавлять героя на затопление, S2, но я его не буду открывать, потому что у меня усанок плохой. Лестер у меня сильнее, чем усанок, и пока я не буду делать команду на затопление. Ладно, ставим тогда Лестера и пробуем пройти следующий уровень, может нам там больше повезет. Но уже маловероятно, что я смогу достать сундук за 21 звезду. Вот тут можно Гриффина выбрать. Еще главное попасть надо. Тоже неудобно здесь. У нас русалка стоит, мы не поменяли, хотя сейчас попробуем так. Русалочка есть смысл, когда в команде врага есть герой, который поджигает вас. Тогда вот русалочка, она снимает этот поджог своим благословением. Ну, кстати, сейчас вот неплохо идем, видите, здесь очень зависит от уровня. Где-то там герои танки стоят. Вот, все, вот сейчас вот мы должны использовать навык русалки. Главное, чтобы Боун не горит. Вот, мы используем и сразу же Боунс. Опять система, надо вовремя выбирать правильные цели для атаки. Сейчас наша цель это Офелия. Нет, к сожалению, не получается пройти за 4 раунда. Здесь нужно опять 4 раунда. Мне не хватает ударной мощи здесь, урона их. Хотя вот мощь изменилась, так как на них стоят артефакты. Но все живы. Это нам позволит сейчас пройти хотя бы так. Очень неплохо. На 2 звезды из 3. Ладно. С учетом такого уровня врагов. Давайте посчитаем. Если у нас каждый из уровней будет пройден на 2 звезды, смогу ли я получить этот сундук или нет? Да, получается, что мы сможем получить, потому что первый уровень у нас уже закрыт на 3 звезды. И можно будет второй попробовать сейчас пройти тоже на 3 звезды. Но здесь нужно в первую очередь бить вот этого. Так вот у нас получилось с Ахавом пройти. Иногда, видите, получается, иногда нет, все живы, и мы прошли за 4 раунда. Это какое-то уже чудо, учитывая текущий уровень здесь сложности. И давайте мы посмотрим, значит, вот она, убийственная комбинация. Вдруг мы сейчас каким-то чудом сможем получить сундук за 21 звезду. Итак, выбираем 1, 2, 3. И Офелия. Так, вот Ахав, и сейчас ждем Офелию. И теперь Боунс. Видите, щит Ахаба спасает от такого удара на массовый урон от Офелии. К сожалению, уже Танака мертв. Опять ставим щит Ахаба. Но есть проблема с яростью. То есть ярость будет при такой, как я говорил, она будет быстро копиться, и вы не успеваете ее потратить. Видите, как она быстро прибавляется, а перезарядка очень долгая у героев. Видите, какие они живучие. Все, по сути, у нас только танк остался и Офелия, больше никого. И такой связкой мы очень долго будем. Она атакует гораздо сильнее, смотрите, сколько она сносит. Поэтому мы попали в такую ловушку, которая, как бы, 1 звезда, она ничего не дает. Значит, ладно, пробуем еще раз. Давайте попробуем босса пройти. И уже исходя из этого, сможем или нет, будем решать, пытаться или не пытаться проходить этот уровень, чтобы 21 звезду собрать. Так мы уже очень много карт с вызовов собрали на завтрашний ивент по торговле. Как бы не зря мы время потратили на вызовы. Здесь очень много будет золота с этих карт. Итак, сейчас мы должны добить Боунза.
Все, Боунс готов. Теперь здесь акулью пасть. Ну, видите, она уже успела нанести свой... Так, свой удар уже короной она нанесла. Все, теперь... Так, у нас уже один герой мертв, ой, даже два. Опять плохо. Видите, как остается танк опять. Офелия, что-то они постоянно выживают. Да. Ну, вот это вот босс. Единственный вариант здесь вытащить за 4 раунда, тогда у нас будет 20 звезд, и мы сможем забрать сундук. Сейчас я попробую. Если получится, вы это обязательно увидите. Здесь есть вероятность пройти на за 4 раунда. А, нет, Боунса убили. Самого моего дамагера убили, видите? Остался только Танака. А он не такой наносит хороший урон. Ну, нет, все, прошли за 4 раунда. Все, это нам дает как раз-таки шанс забрать вот этот вот сундук, за которым мы так мучаемся. Смысла проходить дальше я не вижу здесь. Ну, можно за 12 звезд так запороться, чтобы там еще одну ракушку собрать. Но я эти ракушки обычно уже потратил на то, чтобы артефакты достать. Итак, где у нас не получается? Ну вот опять эти два уровня, которые очень сложно пройти. Смотрите, ну мы сейчас давайте попробуем. Здесь нужно уже надеяться чисто на рандом, чтобы сработал навык Боунса несколько раз подряд. Вот опять, смотрите, раз. И сейчас копим на навык Боунса. То есть наша цель, чтобы здесь как забрать это за 4 раунда пройти. Ну, здесь больше урона наносит команда в целом. Сейчас Лестер. А наш Лестер наносит столько же, сколько раньше. Ну вот сейчас опять, видите, после активации Лестера Боунс выстрелил 2 раза, что опять нам дает шанс. Сейчас главное, чтобы никто не умер. Вот Боунс жив, пока Боунс жив, я постоянно использую его навык, так как он исполняется быстрее всего. Так, теперь Танака. Успеем ли мы за 2 раунда с таким большим количеством жизни у... Нет, видите, не получается. Вы видели, то есть они жирные слишком. Все, тогда в следующий раз мы одну звезду еще возьмем здесь. Последний раз я пробую вот тут. Какой-то слишком уровень усиленный здесь второй, а по сложности вообще как будто последний. Ну вот видите, то здесь сейчас очень круто, что Боунс, вот то, что я вам говорил, выстрелил 3 раза. Чего я жду на таких вот уровнях, чтобы он выстреливал по несколько раз подряд. Вот сейчас вот очень неплохо. Все, Лестер умер. Так, мы даже Офелию практически убили, смотрите. Так. Все, прошли. Ну и все, отлично. Аж на 3 звезды. Вот какое чудо случилось. И мы забираем эту награду. Потом, если у меня будет время, я в ожидании там, например, атаки порта, еще чего-нибудь пройду дальше здесь, вот на 12 звезд. Текущий наш рейтинг по вызовам 3 место. По звездам здесь в итоге можно докручивать, проходя вот это, пытаясь пройти старые уровни. Но по новым уже действительно вот проблема, урон действительно огромнейший у врагов. Вот у меня пока что 594, но у этого человека, у Мидека, чтобы вы понимали, у него герои там по 10 звезд уже. То есть Боунс тот же самый, у него 11 звезд. У меня Боунс 5 звезд. Вот разница. И у Барбаросса герои все больше звездного уровня. У меня, вы сами видите, обычные герои очень слабые, и мне это сейчас не дает никак, не позволяет, кроме Ахаба, у меня все остальные, смотрите, вообще днище. Я не могу ни Луну нормально поставить, ни Офелию, ничего. Но с текущим составом, с артефактами чуть-чуть герои стали сильнее, и в итоге мы сейчас уже почти вот 600 звезд собрали, и потом будем пробовать, например, с героем 62-65 уровня, ну и потом с 70 уровня. Вот, посмотрите, какой сейчас будет урон у врагов. Смотрите, то есть получается разница у нас в 600 тысяч боевой мощи. Выбираем в первую очередь Боунза, то же самое, Танака, Офелия. Чуть-чуть совсем, то есть тут 73%, да. Урон, конечно, жизни не так много у них прибавилось, но их атака это что-то просто с чем-то. Все атакуют, не можем никак одного героя завалить. Смотрите, сейчас. Все, Офелия сразу таким массовым ударом всех убивает. Смотрите, что происходит с командой. Посмотрите, что происходит. Все, команды нет. Ребята, огромное спасибо вам за просмотр данного видео. Пожалуйста, поставьте лайк, оставьте комментарий, поделитесь видео с друзьями. Также переходите в наш телеграм-канал. Кроме меня там есть еще другие ютуб-блогеры, там весь актив нашего альянса. Очень умные и опытные игроки. Кидайте также свои герои, свои корабли. Мы подберем для вас связочки и на арену, и на вызовы. Всем пока.